Люксовая вид пустка! И відпочивай за рахунок люксофом! Ситуация у нас с утра. И вот это все от нефтезавода. Он до сих пор горит там, полыхает он. Така й от ситуація стану на 21 серпня, серпня. Четверга сили оборони України вдарили по навтопоробному заводу в Ростовській області. Також були удари в Воронівській області. Палав весь Крим, тому що є влучання в авіабазу, а також військову частину Російської Федерації. Ще раз кажу: сьогодні 21 перше серпня, четвер традиційне воєнне звернення з військовим експертом Романом Світаном. Пане Романе, вітаю! Слава Україні! Героям слава бажаю всім здоров'я! Перед тим як розпочати огляд оперативної ситуації, є що оглядати. Попрошу наших глядачів обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Велика кількість вас постійно дивляться, але не підписується. Коментуйте, пишіть звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання. До речі, вчора запитували під останнім нашим крайнім випуском про кримський міст. Також вас, пане Романе, запитаюсь і, звичайно ж, діліться нашою. Розмовою пане Романе, ось що я кадри демонстрував: це є новошахтинський нафтопарробний завод, де були влучання, і бачимо, на ранок самі ж росіяни демонструють, що загоряння серйозні. Як только перестали вєром утилізувати наші безпілотники, непонятно хто давав команду арештовувати 111 стаття, троє суток розстріла цьому воєнному політику і політичному воєнному, хто придумав і поставив задачу. просто утилизировать веером наши беспилотники. Полгода утилизировали, а вот после того, как собрались и начали выполнять реальные боевые задачи, причем стратегического уровня, уничтожение НПЗ, это стратегическая задача по развалу Российской империи. Именно системность ударов по нефтепереработке приведет, в конце концов, к уничтожению российской экономики, и Российская империя развалится, как Советский Союз. Это у нас основная стратегическая задача – развалить Российскую империю. Системности есть однозначно. Были иногда провисы, просаживания. Мы вот поднимали вопросы, когда несколько дней не били. Но ну, сейчас опять стало все, вернулось все на круги своя. Почему надо бить постоянно? Для того, чтобы создать обратную волну неприема нефти. Для того чтобы россиянам некуда было нефть качать. После этого они будут принимать решение о заглушке скважины. И именно вот когда начнут глушить скважины, это вот как раз начало конца российской, российской экономики, не основанной в основном на нефтегазовых долларах. То есть а добиться этого можно только системными ежедневными ударами по российским НПЗ и российским трубам, ну, имеется в виду по нефтегазоперекачке или либо терминалам. Новороссийский давно ждет, Услуский давно ждет ударов, ну, по подготовка, скорее всего, идет. И вот такая системная работа к концу года уже приведет к практически полной остановки российской добычной структуры именно в нефтегазовой отрасли. Опять же, если не остановят, как только начнут останавливать, это лучше сразу расстреливать. Почему? Потому что мы по-другому просто Россию не победим. Сейчас видна именно правильная грамотная работа, то есть системная работа, планирование толковое, выделение сил, средств, маршрутизация толковая, и проламывание системы ПВО тоже вид, видно сейчас на высоком уровне. Допустим, тот же новошахтинский НПЗ прикрывал Торы и два панциря. Ну, то есть пробились, получается, пробили объектовую ПВО, это не говоря, что еще и фронтальную пробили Донецкую, это очень сложно, кстати, сделать. Но, тем не менее, выполнили боевую задачу, нанесли поражение. Установка предварительной подготовки нефти уничтожена. Это ну, несколько месяцев восстановления. Это как минимум. Понятно, надо будет повторять через несколько месяцев для того, чтобы завод не запустился. Но вот в таком режиме, вот самый оптимальный режим, здесь можно, так сказать, поставить отлично за подготовку и На Вашахтинский НПЗ, он, он, переваливает нефти, ну, перерабатывает нефти где-то 3-4 миллиона тонн по году, но он единственный завод в Ростовской области, который питает, и вообще Ростовская область, это военный хаб, из которого в основном подпитываются фронты запорозский и донецкий то есть восточный Запорожский фронт и этот НПЗ он в основном работал он производит дизель дизель бензин и мазут ну мазут то такое а дизель и бензин как раз шли на на потребности армии. Мазут, кстати, он отгружался и грузится до сих пор. Они мазут отгружают на экспорт. Потому для нас важно тоже мазуто-приемники. И вообще, этот трафик мазута тоже минусовать. Почему это очень важно? Дело в том, что мазутоприемник, если он наполнен мазутом, то завод останавливается сам. По технологическим причинам, то есть если некуда сливать мазут, он просто останавливается сам. Для нас еще трафик, трафик мазута надо отминусовать. А мазут грузится через Новороссийский порт, через еще пару портов, аж бегом называется. И идут мимо Крыма, идут по Черному морю эти танкера с мазутом, и их берет. Сейчас начало брать вообще саудиты, Ближний Восток начал брать, потому что нефть, там много мазута они себе его набирают, а свой мазут легкий продают на внешний рынок. То есть такая себе интересная помощь россиянам и некоторыми странами Ближнего Востока, ну, в основном ориентированные к самому, самое интересное, на Соединенные Штаты. То есть прекращать надо весь этот трафик и решать вопросы, ну, дальнейшие вопросы по уничтожению НПС. Друзі, продовжуємо збір для наших оборонців. FPV -дрони це та річ, яка необхідна щодня, кожну годину, кожну хвилину на лінії бойового зіткнення. Ви прекрасно знаєте, як вони рятують життя нашим героям і як вони вправно нищать повністю всю піхоту і не лише ворога. Тому хто скільки зможе, давайте доб'ємо збір, аби наші оборонці 47-го бригада отримала такі необхідні FPV-шки. Пане Романе, окрім цього було шалено гучно в тимчасово окупованому Криму. Давно не було там ударів. Що відомо. По перше, є кадри, ось вони це самі ж кримчани, скажімо так, знімають. Що відомо, що вдарили по Севастополю. Там є військова частина Чорноморського флоту Російської Федерації, в якій на даний момент базувалися представники ГУРУ Російського. Також база авіабаза Херсонес, на якій базувалася гвинтокрили і БПЛА. Ну і на додачу було дуже гучно в Джанкої. Кажуть, що вдарили по якійсь вузловій підстанції чи залізниці. Ну наскільки я знаю, а ви може поправити, що джанко це також є дуже дуже потужна залізнична розв'язка в тимчасово окупованому Криму. Це ще один воєнний хаб, хаб в хабі називається Крим сам по собі це воєнний хаб. А Джанко дійсно там проходять чотири відки з Кірчі, з Севастополя з Мілітополя і з сторони Херсона. То есть, четыре ветки сходятся в, именно в Джанкое, там серьезная станция железнодорожная и развязка в том числе. И если есть такая возможность, конечно, надо ее минусовать. Электротягу так это точно, а дальше надо пытаться отминусовать и тепловозы, и тепловозную тягу, которая будет заменять электрическую тягу. Плюс в Джанкое аэродром, который россияне иногда используют, аэродромное поле в качестве и транзитного склада, расположение локаторов, зенитно-ракетных комплексов, там стоят вертушки, иногда подсаживаются, то есть еще и туда, конечно, надо добивать. Вот, то есть удары сегодня, опять же, системные по Крыму, о которых давно не слышали, вот именно о таких масштабных ударах, ну вот я думаю, сейчас они начнутся, то есть, вернее, продолжатся, по крайней мере, при подготовке, особенно при подготовке от минусования всей цепочки логистической железнодорожной Крыма. Для нас очень важно не только по ростовскому железнодорожному узлу бить, вот последнее время удары тоже туда идут для того, чтобы перерезать эту логистику со стороны Урала через Волгоград. В Волгограде тоже удары по жду ЖД Надо бить еще и по Керченской переправе, то, Тамань, Керчь по желез... По, желез... По, желез... Особенно по железнодорожному мосту. Но я думаю, как раз сейчас подбираются наши войска к выполнению такого рода задач. Пане Роман до речі, ми завжди обіцяємо, що будемо виводити найпопулярніші запитання в коментарях. І справді один з найпопулярніших запитань від наших постійних глядачів вчора було: чому ми не б'ємо по Керченському мосту? Напряму питають у вас, кажуть Роман Григорович, чому не б'ємо по мосту? Так багато всі чекають і запитують, чи є доцільність зараз бити саме по Керченській незаконній переправі. Б'ємо ми по Керченському мосту. Бьем, только ни одна ракета не дошла туда. Плотность ПВО до такой степени сильна именно по киришскому направлению, что крылатые ракеты туда просто не доходят. Били, поверьте, били, потеряли много ракет. Это та же самая картина, как и беспилотниками, допустим, по Москве лупить. Ну не дойдут они туда, они их сбивают, и смысла просто нет их их тратить называется на Москву. Вот на Керченский мост и на Москву возможны только удары баллистическими ракетами. Потому что даже какое бы плотное ПВО не было, мы это видели, были свидетелями ударов иранскими баллистическими ракетами по Израилю. Но любая система, она пропускает баллистику. Аэро еще, аэроцели можно сбить до 95-97%, до по некоторым позициям до 100% ПВО, а баллистику 50 на 50%. То есть часть баллистических ракет однозначно пройдет. И вот ждем баллистику. Говорят, обещанного три года ждут. Вот в прошлом году пообещали. В общем, года через два, наверное, доберемся до Керченского моста. Пане Романе, також ви згадали про вузлові підстанції Воронівська область і журавка знову є. Влучання наразі лише є супутникові кадри. Як виглядає цей напрямок? Але я так розумію, це в удари, того, що відбувалося там спочатку серпня. Активно били по вузлових підстанціях. ця журавка теж цієї ночі постраждала. подтягивая подстанции подстанции определенный участок железной дороги, оставляют, если его, ее вырубить, оставляют без сети или без достаточного напряжения. Почему же рядом стоящие подстанции, они как-то перехватывают это. В принципе, можно подключиться, переподключиться на определенное время, но особенно если несколько тягловых подстанций отминусовано, это практически электротяга, на электротяге ставятся кресты, крест, россиянам приходится вытаскивать тепловозы. Тепловозный парк у россиян тоже большой. То есть они перехватываются тепловозами иногда сразу. Вот на данный момент россияне уже перешли практически на движения движение военных грузов железной дорогой тепловозной тяги Потому даже от минусования тягловой подстанции, электро так называемой тяги, не дает нужного эффекта на данный момент. Ну, они тоже просчитывают, то есть прекрасно понимают, если где-то вырубили тягловую подстанцию, электропоезд останавливается на каком-то перегоне, ждет пока запустится, то если это военный груз, это очень опасно стоять на одном месте. Потому они сразу начали уже начали тягать практически все грузы именно тепловозами. Потому для нас очень важно продолжать уничтожение российских НПЗ, а и сейчас уже после того, как по первому кругу по НПЗ прошлись, уже можно будет по второму кругу идти с уничтожением нефтебаз, на которых распол... хранится большое количество дизеля. Там тоже есть эти нефтебазы, но только после НПЗ. То есть сначала надо НПЗ прошерстить, а потом только переходить на нефтебазы, если останется чем. А реально, конечно, останавливаются сами уже и тепловозы. То есть тепловозный парк у россиян небольшой. С одной стороны, он где-то компактный, они, да, они его сейчас перебрасывают, и вот этот вот парк его можно вынести. То есть эти тепловозы где-то где в каких-то депо находятся, и следующие удары не только по тяглым подстанциям должны идти, а именно по тепловозным депо. Пане Романе, повертаємося до фронту, що відбувається на лівому березі Сили оборони України, НГУ, представники НГУ, наші оборонці прозвітували, що їм вдалося ліквідувати російський с 300 який, кажуть, коштує 40 мільйонів доларів. Наскільки це серйозне є здобуття для наших оборонців з точки зору знищення ворожої техніки? Ну, дело в том, что у тебя 40 миллионов долларов в свое время Советский Союз заплатил за производство С-300. То есть это старые системы, которые россияне используют даже не, не всегда в качестве ПВО, в основном, особенно на запорожском направлении, в качестве баллистических ракет. Потому что С-300 ракета она может наводиться и на землю в том числе, в качестве баллистики. Это проблема для нас, больше сотни километров идет, и от этой проблемы очень сложно какими-то другими методами, кроме уничтожения пусковых установок и систем управления, как как-то бы уйти. И вот именно этим сейчас и занялись наши ребята на линии было соприкосновения. Дальность, глубина расположения этих установок 50-70 километров, может 100 километров быть. Но тем не менее достают, доходят, отменяют. И тут дело не в самих там миллионах долларов, а именно в количестве. Их, в принципе, немало у россиян, но на такие дальние расстояния они побаиваются перебрасывать что-то новое, всегда бросают там С-300, значит, где-то их забирают. То есть уничтожение на линии боевого соприкосновения любого зенитно-ракетного комплекса тут же приводит к зеркальной реакции россиян, они снимают ЗРК с какого-нибудь НПЗ в глубинке не перебрасывают ее на ЛБЗ. То есть вот в таком режиме можно обеспечить уменьшение плотности объектовой ПВО в глубине противника. Арма також ми з вами регулярно говоримо про Донецьк останні дні, і ця ніч не виняток. Ось як виглядає е, от, тимчасово окуповане наше місто. Я так розумію, що знову масово накрили якісь позиції росіян. А е, я відверто кажучи, не пригадую за останні роки, аби так е, рясно пропрацьовували саме на цьому напрямку. Чи може щось готуватися? А по з іншого боку, чи можливо щось просто росіяни е, завезли важливого в Донецьк? Ну, дело в том, что после 14-15 годов, после того, как оккупировали россияне Донецк, там было очень много инцидентов, и во время оккупации в том числе, связанных с такими серьезными бесчинствами россиян. Их в конце концов, их начали просто дончане, а народ донецкий, ну, мягко скажем, не всегда мягкий. Так вот, их начали просто в Донецке. А некоторые группы, вот кадыровцы вообще загнали в лес путиловский и дали, дали наводку нашим, нашей артиллерии, и мы их накрывали. По наводке ДНР. то есть они сами их выводили, чтобы только поубивать. Ну там были серьезные проблемы, и после этих проблем российское руководство приняло решение из Донецка военные части убрать. И там ничего не было, по большому счету, Само в самом Донецке редко когда появлялись именно воинские части. В основном штабы какие-то там, допустим, какие-то, может быть, отели использовались в качестве расположения шишек российской армейских или там ФСБшных, КГБшных, но не более того. А вот сейчас, в последнее время, россияне после того, как отогнали фронт западнее, северо-западнее, километров на 30-50. А Донецк стал тыловым, армейский тыл практически. Они начали его использовать в качестве военного хаба. И вот последние несколько недель они накачивают Донецк второй волной, железом второй волны российской летней военной компании. То есть туда заш зашли несколько десятков эшелонов, разоружались в Донецке на ЖД вокзале, в Естиноватой на ЖД вокзале непосредственно автотранспортом, там, там и Соловайска подтягивались, э, с Моспина, то есть Донецк напитали сейчас э, военной техникой, ну для чего? Для того, чтобы дальше двигать ее в сторону Покровска, Доброполя, э, в сторону Горловки, там на Торецк, то есть э, тыловой, это армейский тыл так называемый, потому он стал военным хабом, напитанный э, российскими войсками. Как только войска туда зашли, а э, это цели указания, естественно, работа наших э, партизан еще донецких, началось целеуказание и начали накрывать военные объекты в Донецке. Их там очень много, потому это, естественно, не первый, не последний удар. Я думаю, каждый день Донецк будут разбирать на лоскуты. И вот из-за того, что Россия, российские войска сейчас туда зашли, там несколько десятков тысяч россиян. Пано Романе, також вперше за довший час росіяни масово атакували Україну. В переважній більшості це західна частина нашої е, України. Ракетно-дронова атака. От є вже статистика від нашого повітряних сил. Ну, пишуть, що 577 повітряних цілей було цієї ночі, більше пів тисячі. Ну, а мы с вами об этом говорили последнюю неделю. Если россияне производят 150-200 дронов и используют 50-70 до сотни, значит, где-то сотню еще складывают. И как только соберут достаточное количество, там до 700, 500, 700, они организуют атаку. Вот она была сегодня ночью. То есть это такой периодичность в, при выполнении боевых задач, которая, ну, она связана с производством. То есть самим, у нас та, та же самая картина. у нас такая же самая картина, примерно просто разные цифры, может быть, порядки разные. Так вот, э эта атака, которая сегодня была, ну, неплохо наши ПВО отработали. То есть отработали довольно-таки неплохо разными методами, все методы, которые только были возможны, были включены. Но э -э, минуса где есть? Ну, до сих пор нет серьезной плотной э -э, фронтальной ПВО. Вот э -э, говорим, говорим об этом. Действует э -э, МАДЯР, точно знаю, действует, то есть собирается. Но финансирование недостаточное и, скорее всего, не принято нашим военно-политическим руководством увеличение плотности фронтальной ПВО как концептуальная задача. Почему? Потому что напитать ПВО за месяц возможно, напитать фронт ПВО за месяц возможно. А это, мы, это уже как минимум такая проблема месяца 3-4, большое количество российских беспилотников в волне, и этого до сих пор не, не сделано. Ну, Мадьяр сам не сделает, здесь Должен быть принято решение на высоком уровне. Именно вот такая концептуальное действие как таковое. Это надо собрать все мобильные группы с территории Украины, передать в подчинение того же Мадяра или лучше корпусов. В каждом корпусе создать бригаду ПВОшную. Ни роту, ни батальон. Бригаду ПВО. Бригада армейская ПВО. В каждом корпусе. И вот если корпус там занимает 50 километров, ширине. Глубина у него тоже где-то 50 километров. это коэффициенты стандартные, корпусные. Так вот это 50 километров, она должна быть напичкана фронтальной ПВО, через которые не перевалит ни одна АРЦ. Ни одна, не включая крылатую ракету и дрон, неважно, как бы он не был. А вот, это, вот этого вопроса еще до сих пор не решается, непонятно почему, он слишком явит. Пане на на завершення, ось наші бійці продемонстрували дуже такий креативний підхід. Натівський стандарт 155 тридцять міліметр. Вони почепили на, я так розумію, коптер якийсь потужний. Наскільки як би ви оцінили такий от підхід і креатив наших оборонців? Та ні, що только не, не цепляють. Скоро корову будуть підцепляти і корову зверху будуть летошками за, за, забивати Росіям. Ну молодці, що тут скажуть тут уже, звісно. Конечно... З хорошою, доброю іронією. ну, красавці, хлопці наші. Все, і вся, і креативно Про коров подумайте, хороше. Пане Романе, дуже дякую за це зведення. Сьогодні, 21 серпня, четвер на календарі. Обов'язково підпишуйтесь на цей YouTube канал. Коментуйте. Ви бачите, ми виносимо найактуальніші запитання ваші до наших ефірів. Ставте лайки і, звичайно ж, діліться нашим щоденним воєнним зведенням. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕП. У темні часи добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наши найдорожчі. Дякуємо вам за це.